Лидеры встречаются, чтобы на высоком уровне объявить о каком-то решении. Как известно, Трамп э, предпочитает не встречаться, если не будет заключена какая-то сделка. И вот в этой ситуации э, сегодняшний обстрел Киева киевской области массированной ракетами так сказать послание путина к тем кто завтра будет встречаться с какими позициями приходят стороны повлияет ли это этот акт терроризма очередной со стороны россии на то как будет действовать трамп я думаю, на самом-то деле это воздействия на украинскую сторону, показать, что Путин может, невзирая на новогодние праздники, на Рождественский период, причинить урон и да, испортить ощущение да, мира гражданам Украины. Это все должно психологически давить, по мнению Кремля, на позицию украинского президента, а возможно, вынудить его на эмоции для того, чтобы он под эффектом происходящего в Украине в то время, когда он отбыл для визита в Соединенные Штаты, с тем, чтобы пытаться доказать Трампу этими обстрелами, что Украина потерпает и нужно менять позицию. Он хочет сбить с того плана, который есть в Украине. И Украина и Российская Федерация сейчас пытаются продемонстрировать Дональду Трампу, Готовность к миру. Таким образом, мы видим публичные коммуникации со стороны нашего президента. Мы видели заседание комиссии с представителями разных фракций, где Дэвид Райхам я фактически повторял нар нарративы, которые ранее обсуждались в медиа, якобы по запросу американской стороны для того, чтобы ускорить формат возможных выборов в случае достижения мира. Все это такие массированные сигналы к Вашингтону, что вот Украина готова идти на все, чтобы достичь как можно быстрее мира. И пытаемся ну, естественно подсвечивать и объяснять, смотрите, Российская Федерация на самом-то деле никакого мира не хочет. Действительно, сегодняшние ночные атаки, которые почти э, к двум начались, да, у нас был период э, тревоги и вот к обеду фактически продолжалось все всю ночь и все утро ракеты э, разных, э, и баллистика, крылатые э, и шахеды, комбинированная атака по Украине, все э, граждане Украины фактически да, отслеживали, э, кто в телеграм-каналах, а кто слышал вот, как, к примеру, я сегодня всю ночь и утро прекрасно слышал работу украинских систем противовоздушной обороны, нашу авиацию, а также мобильные огневые группы, которые с пулеметов сбивали шахеды. И это новая реальность, которой уже привыкают к граждане Украины, становится обыденным каким-то процессом. Да, утром пережил атаку, потом детей в школу, и когда это рабочий день. Детей в садик, сами на работу, вечером то же самое. Невзирая на то, что постоянно это под рисками, под стрессом пребывает в Украине. Это означает, что Украина всем своим видом и официальными лицами и коммуникациями свидетельствует о том, что мы готовы к миру, и тут вопрос и мяч на стороне Российской Федерации. И мы видим, что активное взаимодействие между двумя сторонами, украинской и американской, вынудило российских представителей тоже входить в коммуникацию, потому что во время их обстрелов, как единственный факт взаимодействия с внешним миром, эти обстрелы свидетельствуют только о желании продолжения войны, но никак не о мире. И вот мы говорим, что э, в новостях э, появились уже заявления, что якобы российская страна тоже да, вот, смотрит, что приблизились к возможному миру. Посмотрим, чем это закончится. Э, смогут ли э, в Кремле придумать очередной э, прием, э, да, уловку для э, Трампа, э, чтобы объяснить, почему нет. Или все-таки будут вынуждены по факту встречи э, украинского и американского лидеров э, окончать конча

о формате того, как может быть достигнут мир, какими договоренностями, каким пакетом соглашений. Вот. И с этим всем тогда фактически Кремлю придется мириться как с фактом, к которому они должны либо перебегнуть и сказать, окей, да, мы признаем, готовы на таких условиях. Либо все-таки отвергнуть очередное предложение, и тогда у Трампа не останется никаких иных аргументов нежели применить силу для достижения мира. Как говорили украинские представители, для того, чтобы получить фактически безопасность, нужно иметь силу применить, применить силу для того, чтобы вынудить Кремль. Это абсолютно верно, потому что Кремль понимает только язык силы. Если мы хотим, чтобы Кремль захотел согласиться на перемирие, нужно причинить серьезный урон на поле боя. И э, в глубине э, производственных мощностей шахедов и ракет. Студия. Украинский ударение на И президент, и американский президент завтра встречается во Флориде. Накануне в Кремле заявили о якобы готовности к прекращению огня, ну, пока не говорят на какой срок, но на время проведения в Украине референдума. Все мы понимаем, что это такая имитация мирного процесса со стороны Путина, чтобы задурить голову Трампу. И вот тут вот вопрос в том, насколько Трамп позволит себе задурить голову. Будет ли он воспринимать это как шаг вперед со стороны Путина, или наоборот, что Путин его будет пудрить мозги, одним словом? Ну, смотрите, тут уже тяжело как-то пудрить мозги, как вы выразились, потому что ну, длительный период, начиная от встречи на Аляске, всех челночных переговоров Витков и Витков с Кушнером, в Россию и, и Дмитриева в Соединенные Штаты. Это все говорит фактически, что не осталось 100 да, мостов, которые не переедены. То есть либо они должны признать, что они не хотят, либо очередной раз объяснить, почему нет, Ну не удастся на, найти повод. Тут все, э, сошлись, все стороны сошлись к тому, что понятно формат, понятно нежелание идти на уступки российской стороны, понятные узкие места. И вот такой сигнал, что на самом деле украинский украинский президент и президент Соединенных Штатов встречаются. Это говорит действительно о том, что стороны хотят сесть и договориться о тех 10%, которые самые острые. И, и договоренность по которым не достигнута, потому что с точки зрения дипломатии, если не договорились обо всем, то не договорились ни о чем. И тут важно по тем красным линиям, которые есть в Украине, речь идет о назведении войск для создания этой территории, где между которыми будет находиться пространство без Вооруженных сил обеих стран очень. Щепетильный вопрос для Украины – это Донбасс и та часть, которую мы удерживаем и, естественно, не хотим отводить от этой линии свои вооруженные силы. Вопрос гарантий, вопрос запроса на электростанции, а также гарантий конкретных двухсторонних, как вот эта идея применения статьи 5 для Украины, она может быть применена, какой алгоритм, потому что Украина не может позволить себе получить очередной Будапештский меморандум.